Роберт Рождественский. Баллада о маленьком человеке. На земле, безжалостно маленькой, жил добыл человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую, но однажды прекрасным утром... Постучалась к нему в окошко Небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, Сапоги ему выдали маленькие, Каску выдали маленькую И маленькую по размерам шинель. Но когда он упал, Некрасиво, неправильно, в атакующем крике вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост.